Как говорят герои известного сериала, зима близко, и это действительно так. Впрочем, игры за коммунальные престолы довели до края ситуацию по подготовке к отопительному сезону в Алданском районе. Новый сезон планируют запустить 6 сентября, однако на конец августа открытым остается вопрос о закупе угля. Ситуация стабильно напряженная, контролируемая ситуация по закупке угля. Не секрет, что Алданский район в основном для МУП ТЭСа покупает из-за пределов Республики Саха-Якутия так называемые аршанские угли. Мы остались им должны за отопительный сезон, прошлый сезон, 221 миллион рублей. Значит, я встречался с нашим правительством Республики Саха-Якутия. Надо отдать должное Бычкову Кириллу Евгеньевичу в части того, что он нам помог вместе с министром финансов, вместе с министром ЖКХ начать гасить наши долги. На сегодня к нам поступили некоторые суммы, которые позволяют нам надеяться, что на этой неделе мы уже заключим контракт на поставку углей и будем ожидать их в первой половине сентября месяца. Долги за твердое топливо не единственная красная статья в бюджете МУП «Теплоэнергосервис». Большие претензии к ТЭСу есть у энергетиков и транспортных компаний. Есть определенные трудности за оплату за электроэнергию и за разгрузку. Мы должны и энергетикам деньги, и акционерной компании «Железные дороги» республики за отгрузку этих углей, которые придут на станцию. Из тех сумм, которые мы предполагаем получить до конца августа, мы постараемся погасить долги в каком-то размере этих двух предприятий. Также, конечно, работаем и над долгами, которые у нас формировались за отчетный период, за отопительный период с другими нашими контрагентами. В этом направлении мы все работаем. К счастью, теплоснабжающее предприятие практически не должно своим работникам. Напомним, что год назад при оптимизации коммунальной системы в Алданском районе удалось сохранить большую часть коллектива и специалистов, задействованных в сфере ЖКХ. Пришлось бороться за каждую ставку, за каждого человека. 1 июля 2025 года, когда приняли решение, что система ЖКХ Алданского района будет сформирована под администрацией Алданского района, нам удалось сохранить коллектив бывшего АО ТЭСа. Практически мы 90% этого коллектива сохранили с сохранением заработной платы, которая была у них. Вот. Надо сказать, что сборы и налоги, которые за тепло собирает МУП ТЭС, они позволяют оплачивать заработную плату ежемесячно всем нашим сотрудникам МУП ТЭСа. Примечательно то, что, находясь в долговой яме, район внутренними резервами провел ремонтную программу на объектах тепловодоснабжения, и они готовы к работе. Мы в этом году для нашего МУП ТЭС утвердили ремонтную программу в размере 120 миллионов рублей. Благополучно ее уже выполнили. То бишь мы планировали заменить несколько котлов наших котельных на территории Алданского района. Мы поменяли 2 котла в Большом Немныре, поменяли котел в поселке Илмах, поменяли котлы и по городу Алдану, и в городе Тамоти. По котлам у нас сейчас выполнение достаточно серьезное, до 90%. То бишь мы готовы к отопительному сезону по основному оборудованию. Также поменяли и наши водонапорное оборудование, которое позволяет вроде бы как войти нам в сезон отопительный, достаточно подготовленный. Осталась у нас программа по утеплению теплотрасс. Наш МУП ТЭС отторговал поставку сюда утеплителя и планируем в сентябре месяце на данном направлении поработать. Более того, в этом году на централизованное теплоснабжение переводят село Угаян, а в городе Тамоти другая генерирующая компания увеличивает мощность своей газовой котельной. В прошлом году мы поставили котельную в поселке Угаян. Надо сказать, что это поселок, который находится на той стороне реки Алдан, труднодоступный поселок. И в этом году администрация Алданского района дополнительно еще 56 миллионов выделила на строительство тепловых сетей,
Мы, значит, обустроили там скважину, обустроили водонапорные, водосодержащие цистерны. Плюс к этому сделали, конечно же, крановый узел с насосом и оборудованием. Это потребовало дополнительных денег к вот этим теплосетям. То бишь мы еще дополнительно к 56 12 миллионов выделяем для того, чтобы подвести к нашим социальным объектам школа, детский сад, клуб, ФАП остался за Минздравом, сети, которые позволят в этом году все-таки запустить уже отопление центральной зоны. Еще вот хотел по Тамоту заострить внимание. Мы в этом году постараемся с помощью нашей компании Ассоциации строителей АЯМ запустить газовую котельную из 6 котлов. Надо сказать, что в прошлом году у нас действовало 4 котла. Трудности в том, что там привозной газ. Мощностя, которые модернизируется, газоперерабатывающая установка в Нижнем Бестяхе, она позволяет выполнить дополнительный объем для нашего Тамота в части 6 котлов. И на поставку этого газа работает Ассоциация строителей АЯМ и акционерная компания «Железные дороги». В этом году мы постараемся запустить вместе с нашими агентами дополнительное отопление на газе, что, конечно же, улучшит тепловой режим, надеемся, улучшит тепловой режим в городе Тамоте. Массовый переход на газовое топливо в коммунальном хозяйстве запланирован к следующему отопительному сезону. Подготовительная работа по укладке газовых магистралей велась в прошлом и продолжается в этом году. Мы в этом году заключили контракт на 3 газовых котельные на территорию города Алдан, самые мощные, самые центральные. И в 2027 году при поступлении газа мы 1 сентября готовы будем сделать пусконаладку. Кроме этого, за счет тарифных источников нашего МУП ТЭС объявила конкурс и заключила 2 контракта на строительство 2 газовых котелен в Ленинском и Лебедином, также со сроком исполнения 1 сентября 2027 года. Надо сказать, что прокладка газовых сетей межселенные и поселковые в поселке Ленинский и Лебедином закончилась. В городе Алдане основное проложение газовых сетей до этих 3 котелен будет в этом году завершено. Я встречался с руководителем организации «Сахатранс-Газ-Транстомск». У нас новый руководитель, с ним разговаривал, и за его зоной ответственности стоит строительство газосортировочной и газоперерабатывающей станции «Алдан-1». Мы проговорили, он также в этом году подойдет к финишу по возведению этой станции, которая позволит подключить наши сети в 2027 году и дать первый газ. Значит, у нас сейчас долг превышает тех лимитов, которые до нас доведены, но я надеюсь и знаю об этом, что правительство не оставит Алданский район без денег. Про наши проблемы знает и Министерство ЖКХ, и Министерство финансов, и правительство Республики Саха-Якутия. Помогает. Сейчас наступило время, когда нужно помогать Алданскому району для того, чтобы мы зашли полноценно в отопительный сезон этого и будущего годов. Борясь за каждый рубль, Теплоэнергосервис совместно с администрацией района ведут претензионную работу по сбору коммунальных платежей. Претензионная работа ведется как с юридическими, так и физическими лицами. Мы составили списки организаций, которые не оплачивают за коммунальные услуги. Также работаем со списком граждан, которые также не оплачивают. Работа ведется через службу судебных приставов, через суд. Также принуждаем оплачивать предприятия, которые долго не оплачивают. У нас имеется долг в размере 36 миллионов за спортивным сектором, который находится на территории Алданского района и зона ответственности Министерства спорта. Я позавчера, по-моему, встречался с заместителем директора нашего школы Олимпийского резерва. Еще раз напомнил об этой ситуации. Они эту ситуацию знают, они об этом сигнализируют ситуации в свое вышестоящее министерство. Я думаю, что к 1 сентября найдутся средства, и они оплатят долг перед МУП ТЭСом за потребляемую теплоэнергию.
Сегодня на работу коммунальной сферы Алданского района существенно влияет еще один факт – лимиты на ГСМ. Тема для предприятий и населения острая. Впрочем, глава района Александр Шестопалов проявляет оптимизм и надеется, что замерзнуть нам не дадут. Ситуация по ГСМ, она стабилизируется в Алданском районе. Вот последние дни действительно стабилизируется. У нас и очереди сейчас уменьшились, и объем ГСМ, который распределяет администрация Алданского района, она позволяет те механизмы жизнеобеспечения Алданского района обеспечивать ГСМ полностью. При этом, конечно, сохраняются риски. Есть граждане, которые не могут заправиться ни по QR-коду, ни по живой очереди. Но ситуация стабилизируется. Я думаю, что если она вот в этом месяце хотя бы до 20 августа будет возможно на открытие свободного доступа, или, так скажем, возможность открытия свободного доступа, в дальнейшем она будет только улучшаться. Если случится что-то непредвиденное, там будем уже смотреть по ситуации. Подводя итоги, стоит отметить, что тепло и горячую воду в начале сентября население и хозяйствующие субъекты получат.